Увлажнители нужны не только для сухой кожи. Они создают уют и комфорт в доме, увлажняя воздух. Как раз то, что нужно для нашей тюменской зимы. К тому же, они помогают при аллергии, уменьшают храп, и даже ваши растения скажут вам спасибо. Представьте, просыпаетесь отдохнувшим, с гладкой кожей и дышащим носом. Поверьте, ваши пазухи будут вам благодарны. Так почему бы не попробовать? Ваш дом и здоровье этого заслуживают.